Мы сегодня находимся на территории Шипуновского лесничества, и сегодня у нас происходит посадка леса в рамках проекта «Южный лесной пояс России» при поддержке компании «Адемар-Пего» и организатор посадки движения «Эко». Мы сегодня садим 8000 сосны обыкновенной, двухлетка, и у нас сегодня участвует более 60 волонтеров. Да, у нас участвует очень такая активная группа. Это порядка 30 человек группы из Барнаула, и больше 30 человек — это местных жителей, которые с удовольствием откликнулись поучаствовать в таком классном деле. В данный момент мы занимаемся лесоразведением. Эта земля будет покрыта лесом, тем самым площадь лесов Шипуновского района увеличится. Хотелось бы поблагодарить людей, которые откликнулись на данное мероприятие и заявили желание собственноручно, внести свой вклад для будущих поколений. Огромное всем спасибо организаторам мероприятия, КАО «Алталес», ну и всем участникам. И это очень важно — чувствовать природу. Она нам дает силы, она нам помогает жить, она снимает напряжение, она дает нам продукты питания. И участвуя в этой акции, в какой-то мере мы возвращаем дань уважения. Я занимаюсь посадкой леса из идейных соображений. Живу я в городе Барнауле. Это город сейчас мало озелененный, наверное, поэтому смотришь на то, как ресурсов зеленых становится все меньше и меньше, ну и как-то хочется их восполнить. Почему бы и нет? То есть если где-то что-то убывает, надо это где-то восстановить. То есть из таких соображений. Внутри какие-то побуждения, может быть, с возрастом появились. Думаешь о том, где наши дети будут гулять. Огромная благодарность за то, что есть такие люди. Помочь организовать это все тоже не столь просто. Лес – это живой организм, который нам дарит жизнь. И жизнь – это главное на Земле. И поэтому, восполняя лес, мы оживляем нашу планету. Можно, конечно, много профессиональных вещей рассказывать, но это будет урок уже биологии. А я бы хотела всех поблагодарить, кто поучаствовал в этом мероприятии, кто нашу планету обнял необъятную и подарил ей еще новую жизнь. И я думаю, планета нам ответит тем же.